Всем привет, с вами Херобрин, теперь я не Херобрин, простой человечек в броне. И сегодня я покажу, как строить камин. Я еще скачал такой мод, чтобы там машинки были. Вау, вот это прыжок. Вы это видели? Не получается. Собираем бензик. И слезаем с машины. Выглядит... Сейчас, подождите. Где? Ой. Выглядит вот это вот так. Вот. Ой, откуда я смотрю? Конечно. Выглядит это вот так. Вот. Нам понадобится, Что нам понадобится? Да. Так, нам понадобится рычаг, факел, красная пыль, поршень. Так, адский камень. Я возьму еще железо. Все. Да, и железные прутья. Да. Построил вот тут. Сначала надо построить. Выкопать ямку вот такую. Так, сюда ставим вот так. Так. Вот. Еще делаем вот такую конструкцию. Так, продлеваем. Так. Можно еще сделать вот так для красоты. Только не будет красиво смотреться. Не очень. Так, дальше. Забыл самое главное. Еще нам надо раздатчик. И... Где это? Сейчас, подождите. Так. В следующем летсплее я хочу показывать вам, как пользоваться огненными шарами. Как пользоваться... Как пользоваться... Я не знаю, чем вас хочу научить пользоваться. Командными блоками. Да, научилась командными блоками пользоваться. Научу не всему, конечно. Малую часть, потому что командных блоков 1000 команд. Меньше, конечно. Средили это дело. И, как видите, наш каминчик работает. Можно еще повесить такую таблицу. Рамку. Рамочка. И там нарисовать, не знаю, что. Не нарисовать, а сделать, не знаю, что. Так. Не знаю. Например. Что бы, например? Например, да, часик. Вот так смотришь, время идет, часики тикают. Красиво. И на этом закате я попрощаюсь с вами. Смотрите, кто к нам пришел? Это Чупакабра. И Стивы пришли. Вау, круто. Это же круто, чуваки. Прикольно. Ладно, с вами был Херобрин. Подписывайтесь на канал. Всем пока!